Александр Санайкио, и это подкаст. Сегодня я поснимаю подкастик с Алёсиком. Да, Аленькой. У нее есть свой канал, но она его забросила. Типа как Рима. Ладно, и это подкаст о том, что я частично переезжаю на наш канал. В смысле, я уже переехала, так как мой канал немножко так заблокировали. Это мой второй канал, и на нем мы еще снимаем видео с моей мамой, разные сериальчики, в смысле не сериальчики, а видосики. А также будем снимать с моими подругами. Рима! Иди сюда! Итак, Рима не хочет сниматься, поэтому просто Алёсик. Поздоровайся. Привет. И да, это чисто подкаст для того, чтобы сказать, что я Акива переезжаю на этот канал. Йоу. И я оставлю канал Римы в описании, чтобы вы смогли посмотреть ее 3 новых видосика. Внизу. Обещаю. Клянусь. С вас лайк, с нас Римона ссылка. Поняли? Под столом ссылка, под столом. Поняли? Я не знаю, будем ли мы еще сегодня снимать, или же Рима так и будет нудным чувачком, который не хочет снимать. Да, Римка? Да, Лёна? Да. Рима, ну иди сюда ты уже! У нас еще видосик. Да. Есть один. На Его мыслях. еще не выложили. На мыслях тоже есть идеи. Ну ладно, это был всего лишь подкаст. Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами была я, Акива, и Алёсик. Да, Аленчик.